Эй, вы, похоже, моете. Да, мы знаем. О! Опа, подкар. Подкарик. Давайте мы тогда все хорошо. Дисперсить. Дисперсить. Да. Подкар. А то что я делаю? Right. Что еще что ли? Да блин. Ты, блин. Я живу еще. Yes. Зачем меня убил? Вышло. Просто. Отлично. Как я умер, если робот не чуме? Вопрос. Тихо. Я хочу есть. Я коронку. Так, это ящичек. О, коробочка, иди тогда. О, вот так. Он тролль. Вот он тролль был. Вот реально. Он тролль. Зачем мне ваша реклама? Чё? Я видел 86. Какая корова. Слушай, вообще капец. У него кораблик. Понятно.
Не могу. Опять я не знаю. Теперь я вот эти. Телепорт где? Телепорт. Опа. Компромисс. Это что? Я вас понял. Просто вот. Можно покатать? Аллилуйя. Даже это коронка. Опа. Все. Я короче пошел. Это фейл. Это фейл. Вы это видели? Какой бомбезный прям строгий. Да блин. А все, пошел пока. Ловушки. Я тебя понял. Опа, этот карон очень резкий. Резкая качка. Окей. 9-я коронка. И а я такой. Давай. Аллилуйя. Аллилуйя. Ускоритель. Значит, ты пошел. Блин. Тут и так есть нормально ускорение. О, yes. Потеряно. Блин. И что тут вообще происходит? Потеряно. Мне просьба. Это у нас было здесь. 13-4. Это шок. Да блин, почти. Я огнеметчик. Ищем, что вы убили. Потому что я кто? Я батька. Блин. Ну что, короче. Я батька.
достали. Вы. Ты, блин. Ой, я вас. Что меня что ломается? Вообще нормально. Надо набить дочки, короче. Потому что очень много денег будет. Ой, друг. Хватит, да? Ну ладно. Я на свою маску споткнулась. Ну я вас. Опа, опа, нормально. Все. Вот такой. Иди. Блин, надо его ломать. Надо его ломать. Ломаем. Огнеметчик. Блин. О! Он уже Хоть. Опа. Опа. Что это? Я еду. Я нормально. Еду. Я еду. Нормально. Около скоро будет. А что ж, да. Отдал. Ну, уже думаю. Я уже. Что? Нет. Скорее! Блин. Ну, спасибо за просмотр. С вами был Никита. Всем удачи, всем пока. И всем хорошего дня. Всем хорошего дня.